Не то, что в зад... А в полной зад... В Донецке скандал. Мисс ДНР Алина Андреевская, да, не удивляйтесь, есть и такая, публично призналась, что жизнь в Донецке при Украине до 2014 года была куда лучше, чем теперь, а с приходом русского мира Донецк обнищал и превратился в никому не нужные задворки. Алина Андреевская – это Донецкая блогерша Фрик, которая прославилась благодаря своей, скажем так, специфической внешности. Она сделала какую-то невероятную платье стала записывать тиктоки из донецка и вот эти ее видосики стали соответственно вируситься понятно что таких фриковатых персонажей сейчас немало но в данном случае сыграла роль еще и место проживания этой женщины потому что ну понятно да нынешний донецк меньше всего сейчас наверное ассоциируется с таким гротеском это алина андреевская в своих соцсетях рекламирует в основном всякие донецкие магазины которые торгуют поддельной паленой одеждой. Короче, всяким китайским барахлом, подделками известных европейских брендов. И вот под одним из таких видео, где она рекламировала поддельную обувь Лора Пьяна, начался срач. Ее подписчики стали высмеивать то, что Алина Андреевская рекламирует такое поддельное барахло. Смотрите далее, какие вообще Лора Пьяна, вот лоферы. Такого мисс ДНР не стерпела и записала гневный ответ своим хейтерам, в котором рассказала, как деградировал Донецк после прихода русского мира. Под моим э, последним видео, там реклама магазина, э, там какая-то мне грамотная написала о том, что вы знаете, сколько стоит настоящий Лора пиано? Да, я знаю, сколько это все стоит, прекрасно знаю. И до 2014 года я одевалась исключительно в бренды. Не будем говорить, да, какие магазины были в Донецке. Но потом они в 2014 году в связи с событиями они все уехали. В связи с событиями все уехали. Ну просто, знаете, там события произошли, да нет, захватили шахтеры, трактористы, которые оказались почему-то по странному стечению обстоятельств еще и мародерами, и стали обносить такие брендовые магазины, а их содержимое вывозить в Россию. Поэтому Торговлю брендовой одеждой в Донецке пришлось временно прекратить. И теперь последние 10 лет ассортимент магазинов Донецка состоит в основном из дешевых китайских подделок и тому подобного барахла. Ну вот как-то так получилось, да, что при вот этой бедной, нищей, плохой Украине почему-то в Донецке продавались брендовые вещи, дорогие обувь, одежда. А как пришел русский мир, так как-то все сразу и прекратилось. Так вот, я, по крайней мере, хотя бы знаю, сколько это все... Стоит, да? И по крайней мере, когда-то имела возможность одеваться, пока тут были магазины у бренда. А вы, вы, не до бомжи, полулюди. Кто вы там, вас никогда в жизни уже ничего такого не будет, не было и нет. Оцените уровень дискуссии то есть, она хвастается, что 10 лет назад при Украине могла себе позволить покупать брендовые вещи, называет своих подписчиков, значит недолюдьми и злорадствует, что теперь после прихода России они все стали нищими и, соответственно, не могут и никогда не смогут себе позволить покупать дорогую одежду. То есть фактически она торжествует из-за того, что вот пришла Россия и превратила Донецк в нищую клаку с нищим населением, где, соответственно, нет никаких дорогих магазинов, потому что и дорогую одежду некому продавать. Вы считаете, что вы меня сильно укололи? Нет, вы меня абсолютно не укололи этим, потому что я знаю, по крайней мере, у меня была возможность когда-то все это иметь. А у вас уже ее не было, нет, и не будет. Я абсолютно себя не чувствую какой-то а, а, убогой от того, что сейчас у нас в Донецке, ну, по большому счету, я скажу сейчас абстрактно, да. Никто не одевается в бренды по той простой причине, в оригиналы я имею в виду, потому что у нас просто нет таких магазинов. Спасибо добрым любителям Россиюшки, таких магазинов в Донецке больше нет. А также нет Аэропорта нет больше еврокубков, нет больше концертов звезд мировой величины, нет банковской системы, нет железнодорожного сообщения, короче, практически ничего нет. И вот этот эпизод, он казалось бы такой пустяковый, да, курьезный, смешной, ну какой-то ср... с таким курьезный такой блогершей фриком, да, но ведь он на самом деле нам очень много показывает. Это очень знаковый эпизод, который показывает на самом деле вот отношения таких вот аполитичных людей, обычных обывателей и да, потребителей, к тому, что в городе происходит, к тому, что Россия сделала с Донецком. То есть это именно не пропагандисты говорят, да, не какие-то политические аналитики и эксперты, а вот самые обычные люди, которые бесконечно далеки от политики, ничего вообще не, не обсуждают никак политические темы. Вот мы видим, да, что вот это в частности блогерша, да, она Прямо говорит о том, что фактически Донецк при Украине был гораздо более развитым городом, был действительно успешным мегаполисом, статусным, богатым. Да, Они это признают, говоря, ну, измеряя это конкретными такими примерами, как с этой одеждой. И вот после прихода России все просто рухнуло куда-то на дно, город деградировал и превратился просто в какие-то задворки, в какую-то нищую окраину, где совершенно не тот уровень жизни какой когда-то был при Украине. И вот этот показательный момент уже на самом деле подтверждает только те факты, которые нам и так известны. Вот факты таковы, что можно как угодно относиться там к России, к Украине, но правда в том, что наивысшего своего расцвета, да, наивысшего уровня развития Донецк достиг как раз именно за свою недолгую историю при независимой Украине. Потому что да, в Советском Союзе он рос и развивался, но это был обычный рабочий город, ну и все жили в принципе достаточно бедно тогда. Уровень жизни, в принципе, был плох, а как раз вот в нулевые годы, особенно в начале 2010-х, Донецк просто вот раскрылся, да, расцвел, потому что он имел статус в Украине, да, он лоббировал свои интересы, как бы, да, политики из Донецка, олигархи лоббировали интересы города. Заходило очень много денег, строились объекты инфраструктуры, такие как стадион новый, аэропорт, да, было очень круто на самом деле, город развивался очень быстро. И это то, что ну, невозможно замолчать, да, отрицать, сказать, что этого не было, это было, да, и в том числе было много денег, поэтому и были вот эти все магазины. И сейчас мы видим, да, что люди, вот обыватели на таком уровне уже просто где-то в соцсетях, да, воспринимают это как с ностальгией, как когда-то там по Советскому Союзу скучали, да, какие-то пенсионеры. Вот сейчас люди начинают уже с ностальгии вспоминать те времена, когда в Донецке была Украина, когда Донецк контролировался Украиной. Потому что все понимают, что это несравнимо с тем, что сейчас. Пришла Россия и настала полная за***ца. Как это я цитирую сейчас эту женщину, да, не я говорю. Это важно, да, потому что она оттуда, она в Донецке находится, эти видео она записывает непосредственно из Донецка. И вот человек, который не является там пропагандистом, да, не спишешь это на вражескую украинскую пропаганду, вот он из Донецка прямо говорит, называет конкретные критерии того, в какой упадок пришла жизнь. Я думаю, это важно, вот для того, чтобы показывать, что там реально происходит, какую жизнь Россия туда принесла, нужно показывать такие моменты, надо их демонстрировать, поэтому помогайте это видео распространять, оставьте лайк, комментарий, чтобы оно набрало больше охват, соответственно, больше просмотров и подпишитесь на канал. Это тоже очень важно. Под моим э, последним видео, там реклама магазина, э, там какая-то мне грамотная написала о том, что вы знаете, сколько стоит настоящие лора пиана. Да, я знаю, сколько это все стоит, прекрасно знаю. И до 2014 года я одевалась исключительно в бренды. Не будем говорить, да, какие магазины были в Донецке, но потом они в 2014 году в связи с событиями. Ані всі уїхали зв'язку з цими собитіями. Так а що ж сталося? Можливо, це Росія почала загарбницьку війну проти сусідньої країни, через що з Донецька пішли всі відомі бренди? Ні. От як завгодно, ці персонажі намагаються оминути таке формулювання у своїх відео. Кот, я, по крайній мере, хоча б знаю, сколько це стоит, так? Да? І, по крайній мере, коли ти мала можливість ага. одіватися, поки тут були магазини у бренди. А ви. ви. не до бомжи, полулюди. Кто вы там? Вас никогда в жизни уже ничего такого не будет, не было и нет. Не до люди, не до бомжи. А мадам Майя хист в коммуникации. Вы считаете, что вы меня сильно укололи? Да не твои пластичные хирурги. Сейчас у нас в Донецке, ну, по большому счету, я скажу сейчас абстрактно, да, Ніхто не одягається в бренди по то просто причині в оригіналі. у нас просто немає таких магазинів. А що ж так? Невже русський мір йде без преміум підписки на бренди? Чи російський лапать за бренд Аліночка не вважає? Он я нагадаю, як минулого року пропагандистка Сіманьянша раділа тому, що нарешті санкції позбавили її саму та її родину від якісних товарів всього злого та загниваючого заходу? Все замічательно. Ми зараз купили... Чудесную совершенно китайскую машину, потрясающую, во много-много раз дешевле, чем те машины, которые мы покупали раньше, да, там немецкие какие-то. Yeah. Я купила себе три пары туфелей Гучи по 2000 рублей каждая. Чудесная. Где-то в том же Китае, наверное, и отшита. Надеюсь, что и у нас. Поддельная, разумеется. Я из принципа теперь покупаю. Только поддельная. Замечательно. Кому же вы сделали хуже? Но это же на зло кондуктору. Куплю билет, пойду пешком. Напевно, кондуктор Симоньян, так и Путин. Оскільки він как раз таки может себе позволить купить куртку бренда Лора Пиано. Только не того, что рекламует мисс так званої динери, а справжні. За 12 тысяч долларов. Оце я разумею, Людина с народу. Именно народ России является носителем суверенитета и единственным источником власти. А как вы жили то с Украиной, когда здесь они воять пришли сюда украинские? А так и жили, вот сидели. У погрібі я сиділа у дочці, окупований Лисичанськ, літня жіночка, розповідає російським пропагандистам про те, яке ж нестерпне життя при Україні, як вони після того, як Путін почав повномасштабну війну, в підвалах сиділи, води не було, світла теж не було, і здавалося б, зараз вона має сказати щось на кшталт. А от Путін прийшов до нас, і ми стали жити краще, але Очень трудно тут жить. В каком смысле? В городе ничего почти у нас. Очень слабо что-то да. делается. Дороги вообще никуда. Это дороги, я заметила. что ваше руководство Да, так, и вы совсем... знаете, и света нет, наша тут подстанция разбита, и говорят, у нас нету трансформаторов. Нет, тут... но восстанавливать будет татар, татары Казань, на самом деле, Не, и Москва ну, восстанавливает. Когда, ну, ну, когда это будет? Скажите парадокс какой-то. Ну, небо людина Литня, людина явно бачила радянский Союз и жила при нем Она мае знать, что такое, обетянка Кремля. И это про Тому що в це місто були інвестиції до 22-го, до 14-го року, як з боку держави, так і з боку приватного бізнесу. А тепер Лисичанськ сильно зруйнований і відповідно там нормального життя в окупації не буде. Ну бо навіть якщо хтось в Росії виділяє кошти на це місто, то більша частина явно губиться десь. На шляху до нього. За два роки, 3 июля, іюля, освободились, ми по 4 місяці сиділи в підвалах. Аді ми так. брали воду, вискакували у донце, у істочників брали. Mm -hmm. І зараз там же беремо, бо води немає. А як же ж так? А не вже в програму Русський мір не входить вода та світло? Ай, і це зауважте. Понад два роки з моменту окупації міста пройшло. А що зробила місцева влада? Телевізор то у вас хоч роботи. Да. Телевізор робота. пум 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 Вона просто дала цим людям телебачення і все. Ну а більше, то власне їм і не треба, бо саме завдяки цьому пристрою ось такі люди забувають про базові потреби і не думають про те, що у них є якісь проблеми. Ну, звичайно, воно ж куди приємніше слухати про те, як погано живеться десь, а не у себе. Зараз ми на прикладі побачимо роботу пропаганди на мозок звичайної людини. До вашої уваги казка про СБУ. Два двор даже играть мы не выходили, мы боялись. Вот, она що у вас сказали, найдут, детей заберут, вас расстреляют. Ну, це прям невигадані історії, про які неможливо мовчати. Це при тому, що якраз таким займається саме російська армія. Є навіть фото, відеодокази, докази очевидців, але чомусь. О диво, про российскую армию Ждуниха каже геть инше. Утром рано муж вышел покурить в двор там и говорит мне, там стоит машина с зеткой, говорит, и папа обкружили, говорит, такие рады. И мы вышли, и слышим, говорит, нас освободили. Им брось кошку, сырки принесли разбирать. Так, телефони, Телефони, кожному по телефону. Представляйте, так, що треба сказати? Ні, ну це мізенсена. З, з одного боку сервант, по центру Телікс з російським каналом. З одного боку, ще діти виш, вишикувалися, а з іншого стоїть якийсь персонаж з подарунками, з телефонами, там якимось маман, там на задньому плані волає щось на дітей. В мене просто логічне питання: а чого вони всі не в формі одягнуті? А це у них така вказівка була, напевно. А що надо сказати? А треба сказати дякую Путіну за знищення рідного міста. Взяти умовні презенти та піти собі далі. Жити в зруйнованому місті, в якому навіть немає ані води, ані зв'язку. Там, да, українці, а у вас є таке? Ви просто подивіться на це чудо техніки, Це перше вода самообслуговування в Донецьку. Ноу-хау в окупованому Донецьку. На 11-й рік окупації в місті нарешті почали з'являтися автомати самообслуговування для води. Це ж очманіти! Як вони дійшли до такого винаходу, якого немає в жодній країні світу? Туди можна карту любую, да? Приклади. А, так це вони радіють, бо там можна розплатитися цією нікому не потрібною карткою. Мир. Куди піділітровку кидаєш або 19 літрів, навіть є, можна тут поставити. І само собою не Тобто не надані каких людей. само собою. Женя, ти відео колись таке? У вас повонікав да не буде. Ну як тобі сказати? Вже як років 12 є в більшості міст. Це точно. При тому, що у нас є автомати з китайською їжею, автомати самообслуговування з піцею, кавою, морозовим, йогуртом та багато чого направду є. От, наприклад, ірпінь передмістя Києва, чиста, смачна та безпечна вода для кожного компанія. Продовжує встановлювати в Ірпені ексклюзивні водомати у парках та на площах міста їх уже сім. Тепер кожен хто гуляє, відпочиває чи займається спортом у парку, може легко отримати очищену смачну воду. А те, яку воду люди можуть отримати в Донецьку, викликає питання, оскільки там місто фактично без води живе всі ці роки окупації. Ну там завжди з цим була проблема. Та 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 сама проблема, на яку Пушилін явно забив. Ну ще пак. Это же про народ думать. Вода, конечно, болезненная тема по-прежнему. Лето, то есть местные ребята пишут, что вот лето впереди, трудно без воды в нашем климате. Вспоминаю прошлое лето, мурашки по коже. Летом, да, еще будет там, непросто, потому что объемы воды с учетом и... з сучотом і всього прочого, звісно ж, ми виділимося зараз, Ну, опять руку на пульсі держим, Будемо розподіляти, наскільки це возможно справедливо. Я зараз перекладу останню фразу цього гауляйтера на більш зрозумілий. Наскільки можна справедливо, це значить, Пушилін буде ходити чистий, а решта людей. Ну а власне, яка йому різниця? Чом би і ні? Тому на місці жителів окупованого міста я. Б... Тисячу разів подумав, а чи слід купувати воду з цього дивного водомата? Чесно, я взагалі спочатку подумав, що це якась іронія. Ну, бо як це? Немає таких автоматів у місті. Я думав, вони просто всюди є. Але подивився в інтернеті і зрозумів, що автор ролику реально підтримує окупаційну владу. Тому це відео з водоматом, схоже, що є. Ширу радостью за оккупированный Донецк. Донецкой народной республике большой большой привет. совсем справимся. Спасибо вам большое. Сюр